С тобой стоим, осенью, льет дождь, кругом желтые листья. И ты знаешь, вот сегодня что-то телевизор я утром включил, так страшно, мрак, я его тут же выключаю. Потому что какая чума. Вот чума, чума вокруг. Ага. Угри, да, прыщи, да не очень страшно. Да все, вообще это все. Да и то, что говорится и про политику, и про то, что... И у меня во дворе позавчера кого-то там убили, расстреляли из автомата. Ну, в общем, катастрофа. А вот когда смотришь и думаешь, елки-палки, а существует природа, существуют листья, существуют замечательные люди. Вот. И все-таки, ведь ни один поэт от этого не ушел. И Пушкин написал пир во время чумы. А вот это вот такой какой-то сегодня природный пир, по-моему. А вот у тебя, я сейчас загадку задаю, а у тебя есть песня про пир во время чумы? Чумы называется «Вялотекущая шизофрения». Да? Да, так и называется. А какие первые строчки? Сейчас. Не помню. А еще больше нету? Да у меня, знаешь, последние песни, их много про пир во время чумы, потому что он пир. Знаешь, как наладишься в Москву, там пир во время чумы. Стала жизнь веселее, да не тянет гульба. Как наладишься в Москву, там пир во время чумы. А где-то подрывает носом землю шерстнатый кабан. И тормозят грузовики на трассе возле корчмы. Не обижен дорогими платьями и тугими женскими коленями. Но звоню теперь я чаще матери, чтобы снизилось ее давление. Я как прежде, будто лев, готов к прыжку. Да не в моде нынче косы русые. И все чаще вспоминаю бабушку. Жаль, что денег не было тогда на бусы. Чего? Грустно? Черт с ними! За столом сидим, поем, пляшем, поднимем эту чашу за детей наших и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем. Поднимем. За утро и за свежий из полей ветер, за друга, не дожившего до дней этих, за память, что живет с нами. Затянем, затянем за память, что живет с нами. Затянем, затянем. Бог в помощь всем живущим на земле людям. Собак и лошадей любят за силу, что несут волны по полной, по полной, за силу, что несут волны по полной, по полной. Поднимем за удачу на тропе шалой, чтоб ворон да не по нам каркал. По чарке, по чарке.
столом сидим, поем, пляшем, поднимем